Всем привет, рад всех приветствовать. Сегодня у меня очередной видосик по самокату Kuga Kirin M5 Pro. Небольшой видосик, а точнее по его отдельной части. Это вот подседельная стойка. За время эксплуатации этого самоката появилась небольшая проблема. Проехал я 300 километров, и через 300 километров у меня появился такой значительный вот этой вот подседельной стойки скрип. Очень неприятный скрип. Такой, как старая пружинная кровать, такая советская. И я в этом видео расскажу, как избавиться от этого скрипа. Очень легко и быстро, своими силами. Избавиться, наконец, от этого скрипа, и все будет хорошо. И не буду вас томить разговорами, погнали. Ну и мы приступаем к устранению скрипов вот в этой вот подседельной стойке. Для того, чтобы это сделать, нам нужно ее разобрать. В первую очередь нам нужно... Вот так вот. Пришел самый главный механик. Вот этот вот, пушистый. Так, ну и мы приступаем к устранению скрипов в этой подседельной стойке. Нам для этого нужно ее разобрать. В первую очередь ослабляем прижимной механизм. Вот этот вот. Его опускаем сюда. Все, опустили, есть. Теперь нам нужно выкрутить два болта. Вот этот болт и вот этот болт. Два вот этих вот болта, которые тут еще прижимают подседельную стойку, вот это крепление, их трогать вообще не нужно. А нам нужно открутить их для того, чтобы добраться вот еще до одного втулочного вот этого болта. Этих два болта выкрутили, есть, все четко. Теперь берем, выкручиваем ключом на 5 миллиметров. Теперь нам понадобится два ключа. С той стороны этот болт держим, берем вот этот ключ, засовываем в грани. И вот этим ключом выкручиваем вот этот болтик. Выкрутили все. И чтобы его вытащить, понадобится чуть-чуть меньше диаметр ключик под шестигранник. Туда его пропихнуть, он оттуда вылезет. Все, отлично. Теперь нажимаем вот тут кнопочку. Она вот так вот вытащится, и полностью она снимется. Вот это именно подседельная стойка. Хорошо, достали. Теперь нам нужно вот этот вот болт, который был здесь, именно втулочный. Его нужно будет по контуру смазать смазкой. У меня это будет синяя смазка. Сейчас на экран я выставлю фоточку, как она выглядит. Я именно использовал такую именно смазку. Можете использовать солидол, без разницы. Можно взять либо пальцем, либо вот я брал ушную палочку. И ушной палочкой по контуру намазываем вот так вот эту вот именно солидол, именно вот эту синюю смазку. Намазали, все отлично. И пока мы этот болт туда не впихнули, сюда мы наливаем синий фиксатор резьбы. Сейчас покажу, какой я использую. Я использую именно вот такой вот, именно фиксатор резьбы. Их очень много, но лучше синий, не красный. Красный потом не выкрутите. И вот сюда вот на резьбу хорошо так прокапать. Закапали именно синий фиксатор резьбы. Здесь все смазали. Да, и вот это вот сама рулевая стойка. Я еще так вот по контуру здесь прошелся смазочкой. Тут смазал, ну именно по вот этим углам. И потом, как все это сделали... Смазали втулочный вот этот болтик, я его так называю. Сюда залили фиксатор резьбы. И сюда обратно запихиваем этот втулочный болт. Потом берем вот этот болтик и хорошо зажимаем двумя шестигранниками на 5 миллиметров. Вот именно этот болт. Все, здесь разобрались. Все четко есть. Теперь нам нужно смазать вот этот вот палец. Сейчас покажу. Нужно смазать вот этот палец, вот именно вот в этом вот прижимном механизме. Для этого нам понадобится вот такой ключик на 10. Я уже откручивать не буду, так как я все смазал. Сюда запихиваем ключик. И вот так вот крутим, выкручиваем полностью и достаем вот этот вот палец. И, внимание, вон там будет пружинка. Полностью его достали. Вытащили, все замечательно, отлично. Потом берем смазку, и я ушной палочкой... Вот там полностью в этой втулочке ее хорошо промазал. Потом берем вот этот палец, тоже как можете наблюдать, я его по контуру хорошо смазал здесь, промазал. И вот там не забудьте пружинку, сначала туда запихиваем пружинку, потом вот этот палец запихиваем через эту втулочку и прямо туда. Но пружинку сначала туда запихнуть, когда смазали. Все, есть. Потом берем вот этот вот болтик сюда с этим вот фиксатором. Запихиваем сюда. И чтобы было удобно, нажимаем, берем
ключик. Сначала попадаем, наживили, все закрутили, отлично. Ну вот примерно где-то вот столько вот его закручивать, потому что потом он не войдет вот в эти вот грани. Все здесь смазали, все отлично. Да, не забывайте еще потом вот эти болты закрутить. Тоже на фиксатор синей резьбы я вам показывал. Все, отлично, сделали. Ну вот, мы все здесь зажали, закрутили. Теперь нужно обратно просто все поставить и все. Берем вот эту подседельную именно стойку. Нажимаем кнопочку. Вот так вот сюда вплотную, оно должно так туго ходить. Это хорошо, потому что здесь зажали болт. Берем прижимной механизм. Поворачиваем сюда и зажимаем подседельную стойку. Все, теперь скрипов у вас не должно быть вообще никаких. Все четко, скрип пропал. Ну и возможно это будет видео полезно тем, кто владелец этого самоката, у кого есть этот самокат Kuga M5 Pro, кто планирует купить, или кто еще столкнется с этим. Можно даже в принципе эту процедуру сделать заранее. И у вас пропадет скрип. Потому что спустя 300 километров у меня жестко начало скрипеть, вообще громко. Сначала думал, это седуха, нет, не седуха, а потом прислушался, присмотрелся, проверил, оказывается, вот эта вот подседельная стойка имеет такую возможность скрипеть, что очень неприятно. Так что всем большое спасибо за внимание, я надеюсь, кому-то помог, и напишите в комментариях, у кого точно такой же самокат, и кто тоже столкнулся с такой, ну, минимально незначительной проблемой, тоже именно скрипом в этой подседельной стойке. Буду очень рад. Всем большое спасибо за внимание. Всем пока.